нас держали там какие-то подвалы ямы клетки для собак не дал просто снять флаг украины на данный момент занимаюсь тренерской работой помимо этого мне миллион проектов ну то наверное я всегда такой был, стиль жизни, наверное, такой у меня. Что-то внутри меня толкает, созидать что-то, творить, создавать. Мне интересно сидеть пластом, лежать на диване. Совсем не интересно. А как дальше? А как жить? А как зарабатывать? А смысл жизни тогда твой, если не в этом, не в созидании, не в каких-то эмоциях положительных. где это прекрасно творить. Родился я в городе Донецке, всю жизнь прожил сознательно в городе авдеевка Донецкой области. В обычной семье, рабочего крестьянина, начал свою спортивную карьеру там же. Ну и как бы уже 24 года как я занимаюсь этим видом спорта. Мастер спорта международного класса, призер Европы, многоразовый чемпион Украины и так далее, тому подобное. Долго перечислять не хочется. На данный момент занимаюсь тренерской работой, тренирую детей, в том числе и здесь в этом городе. Не бросаю это дело. С этого как бы не живу, но это покой души, может быть. Ну, и там события шли буквально в считанные дни. Сразу случился Славянск, началось убийство, это движение, это люди Зеленые человечки блокировали, отжимали машины, забирали грузы. Ну, в принципе, тогда уже все понимали, что это российская армия. Но это тяжело, когда твои друзья и товарищи пишут о том, что укров надо убивать еще в действии. А Мы же рядом с аэропортом были по прямой. Ну, это три километра было. То есть все вот эти события, они происходили на наших глазах. То есть всякие аэропорт и так далее. И, в принципе, тогда было понятно, что это все. Война пришла к нам. То есть большая. Я попал в, в плен. Больше 20 дней я там был, где нас держали. Там какие-то подвалы, ямы, клетки для собак, загоны какие-то. Находили и вытаскивали, выбивали, запугивали подобным образом. Не дал просто снять флаг Украины на горы Спокойной. В определенный момент, что в сущности было поводом к плену, а затем ну, мой ученик написал на меня донос. Сейчас где-то в Крыму. Привет ему. Как ему живется с этим? Интересно. На душе-то. Благодаря моим друзьям я все-таки выбрался оттуда. Я жене сказал, собираю вещи. Все прощайся с домом. Она сильно плакала, у нее тряслись руки, это было тяжело, конечно. Погрузил в машину детей, кинул две сумки и уехал, куда глаза глядят. И волю и судьбы меня позвали сюда, сказали, ну приезжай, поможем тебе, хоть как-то надо там, тренировки, ты же спортсмен. Мой тренер в этом не помог, то есть четко сработало спортивное братство. Обмозговали, подумали, решили, что да, надо ехать. Город золотоноша Интересные люди, очень хозяйственные, очень отзывчивые. Сам город меня поразил в первый момент, что он очень чистый, практически отсутствие пьяных людей. Я бы не сказал, что были прям открыты полные объятия, мне тут с хлебом соли встречали. Понятно, что человек с тех территорий, с той стороны люди принесли на своих плечах войну и смерть их детей. В Золотоноше три человека погибло войне. То есть и по-человечески понятно. Предубеждения, тем более люди разные, есть и негативный опыт общения с переселенцами. Хотя, когда мы поселились, типичное украинское гостеприимство и помощь ближнему, оно присутствовало. Потому что, ну, грубо говоря, в первый день я был обеспечен всем и картошкой, и крупами была квартира. В течение пяти лет я строил себе дом. К сожалению, сейчас он разрушен. По дому рядом упал снаряд. То есть пол крыши подняла. Добрые люди непонятной национальности растянули оттуда все, что там было. Сюда я переехал со своей женой, со своей тещей, царство небесное, и с двумя сыновьями. К счастью, Бог меня наградил. Мы здесь родили еще одного сына. Диночка, Як завжди, улипка на лице, найповажніший член нашої родини. Молодший Ярослав. Родился в місті Золотоноша. Це моя жіночка Люба Наталія. Середній башкет. Платон. Серед платон. І дето спрятався старший. Ааа! Вон он, вон. Он рисує, що у мене там трохи є хвости за ним. І от давно-давно не мог дори Три сына. Как жена говорит, бракодил, хоть бы одну дочку сделал. Ну, так получилось. Мама, дай ему Тесно, но дружно и в семье. Дома. Частично меблю мы привезли из наших с нашей старой квартиры, куда снаряд попал. Тут, если прощупать, тут дырки от осколков. Ну так поклеили, но глаза назад уже сильно не, не слышал я, как попал снаряд. И нас там не было. Я про это узнал, мне позвонили и сказали, Алексей, тебе в квартиру попал в снаряд. Вот еще осколки торчат, видите, да? То есть каждый осколок – это смерть. Даже самый маленький. Горько, страшно, но мысленно я уже освободился от квартиры, от дома, я понимал, что она потеряна. Кстати, я вам покажу там привет русского мира. Посмотрите воочию. Убедитесь и поймете, как это хорошо. В кавычках. Раз, два, раз, два. Чем быстрее, так, лучше. Предложение поступило такое, давай развивать здесь карате в городе Золотоноша набрал секцию. Сначала там было пять человек, потом шесть. Ну, на сегодняшний момент более 50 человек у нас разрослись. уже, ну, у нас уже две группы в нашем клубе. Создали спортивный клуб, полуфинический спортивный клуб Киокушин Карате. Куда? Да. Куда? Мы тренируемся. А когда защищаемся, мы тренируемся защищаться от этого удара. А как же я буду защищаться, если мы постоянно бьем на как минимум на метр от меня. Что мы выучим? Что этот удар не опасен, он не страшен, правильно? Прямой караты Киокушин карате это относительно молодой вид. Один из таких очень агрессивных видов, интересных, на мой взгляд, наиболее подходящих мужчинам. Если он мужчина, Мы не делим слабых, слабоумных, нормальных, ненормальных, бедных, богатых. У нас нет такого разделения абсолютно. Тренировки, белое кимоно и пояс, соответствующий твоему рангу. Все. На этом точка. Ну попутно занимаемся активно строительством еще одного хорошего зала. Можно так сказать, с нормальными условиями, какими они должны быть, наверное, в каждом зале здесь будет кстати по японскому стилю раздвижная дверь красивая стилизованная то есть она будет э, отодвигаться и сдвигаться. На волонтерских засадах мы здесь делали демонтаж, заливали полы, сумел нашел людей доказал, заинтересовал на удивление люди очень хорошо откликнулись всячески помогали. Сделали мы отопление своими руками. Опять же, люди, местные бизнесмены дали нам материалы. Спасибо районной ради, спасибо местным властям. Руководитель нашего лесхоза проник этой идеей и подарил нам вот эту чудесную вагонку, которая мы обобьем зал. Нет безучастных. Если обращаешься, говоришь, что надо, для чего показываешь, без ответа не остается. Есть волонтеры, которые приходят и работают бесплатно. Родители, учеников, просто друзья. Конечно, сам я практически там каждый день, потому что это дело мне не безразлично. Поэтому я пытаюсь всеми силами и средствами ускорить этот процесс, вложить какую-то свою лепту. Ведь этот зал будет не только конкретно под нас. Он должен постоянно работать. Каждая минута, каждая секунда его должна быть забита по времени. Должны быть и женские группы различные, фитнес, тайбо, йога, какие-то танцы. Какой спортзал без, без душевых и нормальных раздевалок? То есть все начинается с раздевалки. Душевая, мужская. Она, в принципе, уже готова. Осталось навести порядочек, сделать уборочку. Есть много людей, женщин, девушек. Говорят, Алексей Николаевич, вы достроите зал, вы сможете организовать женскую группу? конечно, организуем специально для вас женскую группу здоровья. Я буду вас учить дубасить своих мужиков. Шутку, конечно. Да-да-да, нам это надо. Хорошо, говорю, так и сделаем. Много осуждают, говорят, да так нельзя, надо ж вот тебе там столько лет, у тебя трое детей. Так, в сущности, для кого я стараюсь? Для них, чтобы они пришли в этот зал, не только для своих детей, для всех детей. Помимо этого, у меня миллион проектов, и я, бедного нашего мэра Виталия Александровича я просто забросал какими-то движениями. Ноши совместно с людьми сделаны некоторые вещи. Программа называется «Место властными руками». Идею я преподнес про участь жителей города в создании условий нормальной для жизни города. То есть люди приводят свои улицы, дворы, дома в порядок. На сегодняшний момент установлено благодаря этой программе более 300 светильников на разных улицах. То есть это люди, громады собираются и сами это делают. Сейчас мы занимаемся изготовлением проектной документации на асфальтирование этих дорог. Ну, это серьезный шаг, асфальта там никогда не было. И на удивление люди очень хорошо на эти программы идут. В четвертой школе, в гимназии возникла такая идея сделать в украинском стиле педальню, Ну и результатом нашего знакомства появился полный ремонт в украинском стиле, с оригинальным дизайном, с различными изысками. В полном смысле слова это творчество. Оно не заканчивается, оно продолжается. То есть мы постоянно вносим какие-то коряки. Вот сейчас я хочу повести пятельничек небольшой там над барной стойкой сделали. Единственное, осталось подвесить, я думаю, там день-два, и он уже будет висеть. Помощь спонсоров была, потому что здесь немало материалов, окна, осветительные приборы, ну и много сделано на безоплатной основе. Как-то в разговоре с директором школы она пожаловалась, потому что дети не хотят мыть руки. Ну, это же дети. Они любят яркий, интересный процесс. Для них это игра. Вот мы им должны предоставить эту игру. В результате чего родилась для девочек и для всех остальных подсветка зеркала. Электронный диспенсер. Порционный кран с подсветкой. Когда это все заработало, Директор жаловался о том, что расход воды увеличился и расход мыла значительно увеличился. Дети игрались. Они пытались понять, как оно работает, и им было интересно. Сейчас, на сегодняшний момент, проблема отпала в мытья рук. Не хватает ни сил, ни времени, а что делать? Нет желания сидеть, еще раз повторюсь, на попе ровно. А как дальше? А как жить? Хочется построить в городе не один, а там штук пять парков мини-парков, детских площадок. Часто по, по ходу своей спортивной карьеры я слышал слова это невозможно. Это, ты никогда этого не сделаешь. Ну, буквально эти слова, наверное, всю жизнь мне будут преследовать. И хорошо, они стимулируют в, этих, в определенном образе. Потому что когда говорят это невозможно, всегда хочется встрепенуться и сказать, да вы же еще не пробовали, а говорите, что это невозможно.